Кто станет новым президентом Украины? Нет, тут, тут тупик у них. Чтобы объединиться, тупик. Изя тут нет. Тут тоже ну, на смену власти и такое. Противостояние в отношениях. Нет, я бы не сказала по этим картам, что он с ними объединился. Прихильность Трампа сейчас а, больше все-таки на чьей стороне? Украины і Зеленского, в частности, или России и Путина? Ну, как про бразильского мы уже видели, что он сегодня сказал э, так, надо... Трамп. На чьей стороне? Вот там больше Украина. Да, же Россия. знаете, он какую-то свою игру ведет. Тут ни Украина, ни Россия. Я так понимаю, что это попытка, ну, как некоторые говорят, и вполне по картам подходит, это оторвать Кремль от э, Китая в таком плане. Ни то, ни другое. Такое впечатлення, що знаете, вот вони не вполне володіють ситуацією Ну, Судя по высказываниям, воно так і є. Зараз дуже багато заголовків. Читаємо про те, що Україну зливають. Чи дійсно зараз відбувається злиття України? Зі сторони Трампа? Так, да, давайте зі сторони. Зі сторони Штату. Трампа, так. Да. У мене був розклад, коли Зеленському підсунули. писать вот эти, то, что касается недр, там прямо по картам четко шла, что это влезть в кабалу, да, то есть им нужна зависимая Украина. Но это, кстати, это все время проходило по картам. Что мы смотрели Байдена, что мы смотрим Трампа, им нужна полностью зависимая Украина в таком плане, чтобы они здесь распоряжались всем, да, землей, недрами, ресурсами, всем чем угодно. В таком плане. Вот с точки зрения этого, да. І не потрібна сильна Україна ми зараз бачимо, що США трішки відсторонило Європу, їх відсунули на другий план. Взагалі якось не дуже бажають їх залучення у розвитку подальшої ситуації між Україною і Росією, якими будуть дії Європи а зараз, після цих дій Трампа, зокрема, які дійсно Європи та до України після всіх собі. Знаете, это можно сказать, что у Европы наконец-таки неожиданно открылись глаза на все происходящее. Наконец-таки понимание того, что война может прийти к ним, и причем достаточно скоро. То, что она уже не просто, а то, что она стоит на пороге. И если что-то там они где-то раскачивались, я не беру за всех, да, представителей, потому что там есть много чего, да разные такие, типа как ФИЦА и Орбан, но они готовы действительно оказывать помощь Украине. То есть сейчас э, улучшение Европы будет существенно большим, чем было до этого? Да, того. это правда. Э, напад на Европу, наступ, он все же будет э, в ближайшей перспективе? В ближайшее время нападение на Европу. Но, к сожалению, видите, такая опасность и есть. Здесь больше не про нападение в ближайшее время, а про какие-то либо дрг группы, либо же это диверсионная деятельность в определенных странах Европы. Вот сейчас Европа может столкнуться, к сожалению, с какими-то жесткими авариями, да, с какими-то жесткими действиями, с какими-то жесткими провокациями. Недаром же Кремлевская служба СВР, служба внешней разведки говорит о том, что Вроде как украинские вооруженные силы планируют э, террористическую, террористическую деятельность в отношении россиян в Европе. То есть они прописали угу. все то, что они собираются делать сами. И это действительно ну, такой опасный э, сейчас момент того, что идет опасность, э, видите, взрывов, поджогов, опасность перемещения, передвижения вот в таком плане. И она будет усиливаться. Діверсії со сторони води в такому плані після цього, як на території Європи це все почне відбуватися, чи буде більш активніша Європа залучена ще більш активніша, ніж зараз? Ви сказали, що вона трішечки включатиметься більше у подальшу ситуацію? А після цих дій, які Ну, тогда идет речь о вводе войск. Да, она стоит ребром. И это не то, что потом. То есть здесь вопрос поднимается, чтобы вели войска. Но опять же, войска не для того, чтобы они там были на передовой. Но ведение войск стоит вопросом. Тобто в найближчій перспективі це таке може статися то є ще окончательно не утверждено, але поживіться да, може таке пройти. А також стало відомо про те, що США тимчасово припинили заяв, прийом заяв на в'їзд для українців. Чи дійсно це тимчасові міри, чи надалі українцям буде складно потрапити в США, і Трамп серйозно взявся за це. США, в США, да, украинцы в США. Так, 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 так. Ну да. Тяжело, очень тяжело сейчас ехать. Это правда. Ну, будут э, все время вставлять палки в колеса. И даже, ну, мы рассматривали этот вопрос. Не то, что там въезда, но и тех, кто находится. Сейчас, какой статус у них, да, вот все, что касается, будет сильно придираться к тем, кто сейчас находится на территории США. Не, а потом, но это не сейчас. Потом, да, но как бы восстановится все это, но это не сейчас, не в ближайшее время. Это карта все-таки длительного времени. Дуже багато зараз розмов про те, що війну буде все ж завершено до Великодня. Спочатку говорили щодо 9 травня, зараз же почала фігурувати більше саме дата Великодня, це у квітні. Чи дійсно ймовірна така перспектива? Яка ціна цієї перспективи? Дійсно, війна в Україні забільшується двадцять два. Если мы говорим про Кремль, им, им надо остановка. Вот э, то, что касается нынешней власти Кремля, им надо не мир, им надо подвесить ситуацию с войной. Да, тут у них на то есть разные причины, э, чтобы там провести своего парадобесие, набраться сил, пере, ну как это, перестановка сил. И вот здесь вот, м -м, насколько это вероятно, ну-ка, карта выбора вообще здесь падает а здесь двойка. Опять же фигури. Сейчас как-то все очень шапка. Ну-ка, насколько это вероятно. Ну, тяжело мне сказать. Вот чтобы я сказала, что это прямо сто, ну, 100 будет, я не вижу этого. Ну, у них, видите, у них нехорошие планы. Вот то, что касается нынешней власти Кремля, у них очень нехорошие планы. Это еще какая-то, вот то, что мы говорили про Европу, террористическая деятельность, это устроить какую-то провокацию по отношению к НАТО, ну и потом кричать, что они типа победили, да, отрицательная победа, что они НАТО слабо, там, или вот страны Европы, все, что касается их армии. В таком плане. Ось нікобчі не хороші плани, в цілому не хороші плани. Зараз знову почали піднімати тему виборів, і прозвучала фраза навіть про те, що вибори, зокрема від Порошенка, про те, що вибори можуть відбутися в жовтні вже. Чи дійсно відбудуться ці вибори, чи дійсно вони плануються вже цьогоріч? І потім тоді давайте буду уточнювати ще запитання, які будуть стосуватися виборів. А выборы в октябре 2025 года планируют служить? Вот это сейчас, вы видите, сейчас я тоже, как бы, вот и, ну, карты выборов я все время не вижу, но э, будет идти раскачивать ситуацию. Определенные силы, олигархат, и будет попытка раскачать ситуацию. Вот самих по себе я выбором не вижу. Вот нет у меня карты пока выборов. Ну и вообще тут еще, опять же, да, выпадает жрица еще, как оно пойдет и вообще как оно будет в этой ситуации. А то, что будет усиленно раскачивать ситуацию, это да. Че, зараз взагали на часе эти в Украине и че, були б вони на корость Украине сегодня? Не, мы смотрели этот вопрос. Ну, как они считают, можно провести выборы в стране, где, когда идет война? Каким образом? Я не вижу вот именно карты тех выборов, которые должны быть. Справедливые выборы, когда люди принимают участие в этих выборах. Но нет у меня такой карты. Зато очень хорошо все время показана карта попытка раскачать мощность ситуации внутри страны. Також з'являється така інформація про те, що а, ці вибори зараз не випадково саме зараз почали про це говорити: що вони вигідні, зокрема і Росії, і США, і що є кандидат, який буде виконувати те, що просить США і Росія, якого планують поставити на місце Зеленського, чи дійсно може очолити країну, можливо, тимчасово очолити країну людина більш така. пластичная, б робила не те, для Украины речи. Ну это правда, что мы как видим, США не хочет Зеленского, да? Кремль тоже категорически, категорически не хочет. Есть на самом деле такая кандидатура, которую они бы хотели поставить. Уже есть такая кандидатура. Ой, тут тоже, смотрите, если мы берем то, что касается олигархов и все, что связано с этим, тут тоже внутренняя борьба. Как бы тут не один кандидат, да, тут у них несколько, а, а каждый хочет своего, да, каждый хочет продвинуть, чтобы вот прямо четкой кандидатурой, которую они видят, ну я такого не вижу. Что-то временное, да, кого-то они, ну, какие-то планы у них есть, но насколько осуществимы эти, эти планы? Насколько осуществимы? Противоборство. Видите, старший аркан подвешенный, все очень сложно. То есть они как бы хотели, чтобы незаконным путем, видите, на самом деле это прошло. Вот здесь вот показано выборы, да, которые законным путем. Они хотят каким-то, ну да, они хотят раскачать ситуацию, вот типа как у нас всегда было, да, Майдан, и потом на фоне Майдана то, что уже было, ну по принципу, только по другому пути пойти. И в таком плане.